Так, вот укрепляем блок, так он неправильно выложен и потрескался. Специальный визионный грунт у нас идет. Скрепляем между собой, вот швы смазываем. Потом еще раз сверху пройдем. Потом только вот штукатурка будет. Здесь монтаж сетки неправильно произведен. Мы его максимально сняли, сколько смогли. И сверху еще раз сетку дадим. На армирующий клей. Здесь клей другой, он такой, более дешевый. Вот.